На стенде Kia в Женеве было интересно. Знакомьтесь, Kia Optima Sports Wagon. Это первый универсал компании в D-сегменте и амбициозная попытка корейцев победить в отчаянной борьбе универсалов на европейском рынке. Сам же автомобиль разработан на основе концепта Kia Sportspace, который получил хорошую прессу. Что неудивительно, и концепт, и серийная версия создавались специально для европейского покупателя. Своими главными преимуществами Kia считает вместительный багажник объемом 553 литра, его трансформацию в пропорциях 40-20-40 и наличие системы автоматического открытия. Еще один аргумент – качественный салон и высокий уровень комплектации. В его перечень входят не только навигационная система, но и Android Auto и Apple CarPlay, которые с легкостью интегрируют смартфон в повседневную жизнь автомобиля. Потребителям предложено 3 силовые установки: турбодизель объемом 1.7 и 2 бензиновых мотора, 2-литровый атмосферник и 2.0 турбо. Коробок тоже 3. 6-ступенчатая механика и автомат, а также 7-ступенчатая трансмиссия DST с двойным сцеплением. Получит ли Optima Sports Wagon систему полного привода, пока неизвестно. Топливный партнер программы – столичная сеть АЗС «Кло». Следующая новинка – европейская премьера гибридного компактного кроссовера Kia Niro. Силовая установка состоит из бензинового мотора объемом 1,6 литра, электромотора и литий-ионного аккумулятора. Суммарная мощность установки – 141 лошадиная сила, крутящий момент – 264 ньютона. Обещанный расход топлива – 4,7 литра бензина на 100 км пути в смешанном цикле. Интересно, что Niro способен буксировать прицеп весом в тонну 300, а европейская гарантия составляет 7 лет или 150 тысяч километров пробега. Третья новинка – Optima Plug-in Hybrid. Это первый гибридный автомобиль Kia с возможностью подзарядки от внешнего источника энергии. Он способен проехать на чистой электротяге 54 километра на скорости 120. Все остальное время к вашим услугам связка ДВС и электромотора мощностью 205 лошадей и крутящим моментом в 375 ньютонов.